хочу рассказать про технические жидкости французского производства, которые стоит поменять перед зимой на автомобилях Рено. Антифриз. Глисол RX тип D. Цвет желто-зеленый. При Разведении дистиллированной водой будет больше желтого цвета, чем зеленого. Вот мы видим производитель эльф, но сделан в Бельгии. Имеется номер. Настоящий реношный. Также тормозная жидкость до 4. По ИЗО класс 6 тоже производство Рено, но сделано в Германии. Мелким текстом написано, что Conditioned in France, то есть рецептура французская, сделали немцы. Настоящий фирменный продукт.